Доброе утро. Слушайте, я давно не видел передачу Соловьева про Украину, рассуждения. Сегодня что-то посмотрел, ну минут, наверное, 15 или 20, может побольше. Так, мельком послушал кое-кого. Ничего не изменилось за последние, ну я не помню сколько, я не смотрю эту передачу. Так, мельком натыкаюсь иногда. Да. Ну что я могу вам сказать? Если я буду вам говорить, что Украина это наша земля, и она должна быть нашей, мы должны победить бандеровцев, потому что наши деды их победили, эту мразь античеловеческую. И на это можно сейчас выключить и все. Че, не прав, что ли? Надо освобождать Украину, надо объединяться, надо фигачить там всех направо и налево, эту бандеровскую мразь нацистскую. А там нацизм развивается, уже новое поколение подрастает, с лагами ходит. Почему тянем? Вообще слов нет. Ну, если я буду про это говорить, то про это правду, то надо какие-то действия, да, предпринимать со стороны власти тоже, ну и тому подобное. Но Шахназаров думает иначе. Послушайте, говорит он, ваша компрадорская буржуазия и все стоящие вокруг, включая ведущего, не спросили, а в России какая? Та-то буржуазия, можно даже сказать, что она национально задетая, национально восторженная, национально направленная. А у нас какая буржуазия? Ну, можно привести очень много фамилий и имен наших буржуазий, которыми требовало гордиться. Да? Угу. Нет? А что, почему? Никто не спросил Шахназарова. Потом он следующий. Ну, вы понимаете, что вы смеетесь? У вас средства массовой информации принадлежат все олигархам. И никто окружающий не сказал ему, послушай, Карен, а ты давно интересовался, кому средства массовой информации принадлежат России? В принципе, ты же знаешь. Кинишка последственная, вообще фигня полная. Это Анну Каренину-то снять можно, конечно. А вот то, что у нас великий деятель культуры, который не сходит с экранов телевизора, вещает мудрые вещи, но, видать, мудрость заключается в возможности, в умении преподносить эти мудрые вещи, типа, ну что смеяться, ну послушай, поэтому его не перебивает, философ же великий говорит. Спаситель Мосфильма, снявший фильм «Сны», который без смотреть нельзя. Нет, правда, в пьяном угаре-то можно, наверное, что, будет два посмотреть. Так вот, уважаемый господин Шахназаров, у нас средства массовой информации в России-то кому принадлежат? Например, Первый канал, который смотреть нельзя. 24 часа в сутки показывают. Не верите? Включите. Я вот очень удивлюсь, если вы 6 утра до 6 утра его посмотрите. Нет, так, просто сделайте эксперимент. С 6 утра до 6 посмотрите Первый канал. А потом перейдите на вторую кнопку. Поглядите его тоже с 6 утра до 6 утра. Можете, например, посмотреть канал РЕН-ТВ. А Спас. А так как вы человек культурный, то у 6 утра до 6 утра посмотрите канал Культура. Ну так вот. А потом наберите где-нибудь там в поисковике что-нибудь, посмотрите, а кому эти каналы принадлежат все-таки. Не хотите, уважаемый философ и режиссер Шахназаров? А что, почему это? Мне непонятно, чем наша компрадорская буржуазия отличается от украинской компрадорской буржуазии. Я вам одно отличие сказал. И вот это вот так называемое экспертное сообщество, несущее ахинею, а это есть ахинея, ребята. По большему счету-то это есть ахинея. Что, не так, что ли? В последний раз я когда так долго смотрел эту передачу по Украину, не помню даже. Ну, достаточно времени прошло, ничего не поменялось. Ничего. На нашей территории бывшего Союза Советской Социалистической Республики идет гражданская война. Эту гражданскую войну возглавляют нацисты, фашисты. Они борются за... А за что они борются?
Страшно произнести за что. Они заразили офицерье украинской армии. Они ведь сражаются на Донбассе. Они сидят в окопах, они не собираются поворачивать оружие вспять, не собираются родину свою освобождать. На территории некогда бывшей великой страны существуют советы Союза офицеров, которые 2 августа каждый год, сейчас опять будет 2 августа, все в медалях выйдут, все. Кто прошел Афганистан, горячие точки. Они есть на Украине. Они-то, правда, не считают, наверное, что профукали свою страну. И они так не считают. Вся вот эта вот нацистская мразь. Они же людей наших убивают. Причина этих смертей, этих убийств, жестоких убийств, она очень простая. Это развал СССР. Реализация планов Гитлера в годы перестройки и последующей ельцинской пьянки. И не только на Украине. В городах, на улицах России лилась кровь. 1 миллион человек убили на улицах. 1 миллион. Я нашел цифру такую. А сколько погибло в бандитских разборках? Когда собственность переходила к эффективным собственникам. От неэффективного государства к эффективным собственникам, которые... Ну, например, посмотрите на фотографию Туравкина. На его выступление, на лицо его. В свое время очень знаменитейшая личность. Или на вечно пропитого Гайдара. На семейку долбаную Ельцина. Умище этой семейки доказывается просто. Жена на открытии библиотеки, которому было присвоено имя Бориса Николаевича, сказала: в последние годы жизни Борис Николаевич стал читать. И я порадовался за нее. Это настолько эффективный менеджмент пришел к нам. Ну хрен с ним. Вот не умеет человек там лениться, там, продает там самогонку из-под полы, там, нажился, подкупил себе цветной телевизор отличный, там, у соседей нет, а у него есть. Там, бог с ним. Его последствия, они никому не интересны. Ну, материт его сосед за то, что спекулянтом считает. Там, другой там на него пальцем показывает. О, смотрите, негодяй пошел. Но он кроликов держит, там, картошку растит, в огороде у него порядок. Все нормально. Мало ли людей на свете бывает. Мы все разные, поэтому интересно друг другу. Ко мне плохое отношение. Я, может, кому-нибудь плохо отношусь. Ну, неважно. Но из-за нас не льется кровь. Не рождаются новые доктрины нацизма. Ювенальной фигни, которая развивается и развивается. Заполонив все бумагами, все пространство. Сейчас кого не спроси. Так у людей же есть права, их же наказывают, бедные. То есть люди вообще из ума выжили. Те, которые еще говорили недавно. Какие права детей? Да мы их любим. Мы их будем воспитывать такие, какие они нам нужны сейчас. Нет. Ну откуда одна мне сейчас? Ну откуда ты знаешь, что ты правильно воспитываешь? Я вообще чуть не упал со стула. Я говорю, мне не надо это знать. Если ты задаешь такой вопрос, ну иди нахер со своим вопросом. Ты, не помню, 2 года назад другое говорил. Так время меняется, люди меняются. А все это вместе взятое привело к тому, что мало того, что СССР не стало, он рухнул, потому что его предали. Мы в том числе. Я в том числе. Последствия этого распада не просто деградация наша, а защита. Мы стали защищать свою деградацию. Казалось бы, человеку пора задуматься. Мы летали в космос, сейчас не летаем. У нас были лучше трактора, сейчас не стало. У
У нас были лучшие комбайны. А я даже знаю, молодежь знал, но который сравнивал москвичи, которые мы выпускали с современными иномарками. Че бы я на москвиче ездил? Вон какие иномарки. Я его слушаю, говорю, какие иномарки? Он, да что ты, RAV4, нормальная машина. По сравнению с 412-м. Что вы мне рассказываете? Я говорю, я вам больше даже скажу. Поддержу вашу мысль. Вы понимаете? Вот я же жил в Советском Союзе. У меня даже планшета не было. Я вообще не знал. И вы понимаете, вот когда первый раз тогда Дэнди появилась первый раз. Для нас это было чудо. Ну вот, видите, вы же подтверждаете мою мысль. Что, весь мир ходил в интернете, там, учился и так далее, а вы сидели по домам, там, на производстве, вы там не могли, как он это, наладить коммуникационные связи, что ли, я смотрю. И вот это вот все вместе взятое расфигачило нашу страну. И расфигачивает, продолжает. Мало того, что те даже внятно не могут сказать, что такое управление и как его сделать. Они не могут ничего предложить, понимаете? То, что они предлагают 20 лет, предлагать нельзя. Это какая-то утопия какая-то. То, что они предлагают 20 лет, это похоже на какую-то оптимизацию медицины. Там, переход к ЕГЭ, чтобы не допустить коррупцию высших. У нас профессура настолько коррумпирована, что с ней не справился никто. А вот ЕГЭ должно было справиться. Я таких примеров, вот у меня мысли путаются. Вот я просто злюсь. Вот стоит вот этот Шахназаров. Ну вот, ну я вот сколько вот времени прошло, я человек Советского Союза, но вот сколько времени прошло, я помню его. Я вот понимаю, что все было, ну не было бы развала СССР, не было бы вот этих ракет, которые бы калибры там летают. Я даже больше ему скажу. Я продолжу эту великолепнейшую мысль, великолепнейшую идею. Догадались уже, да? Не было бы Тиму-Тараканского княжества, то, может быть, мы и были бы другие. А если вот было Тиму-Тараканское княжество, теперь-то вот понятно по прошествию стольких лет, что бы мы ни говорили про Петра Первого, сколько бы он там крестьян не убивал, там, ну, если бы не было Санкт-Петербурга, неизвестно бы, где была Россия. Я даже больше, эти мысли можно бесконечно развивать. Прекрасная философия, достойная Творца. Украина идет к своему распаду, потому что у вас компрадорская буржуазия. А у нас какая буржуазия? Я снова повторяю, в Российской Федерации. Потанин, это какая буржуазия у нас? Господин Фродков, товарищ Греф. Вы список-то продолжайте. А я буду вам... Стоп! Об этом человеке будем гордиться. Якунин. Человечище. Ведь посмотрите, он книгу свою издал. В золотом тиснении. Глубочайшие мысли там изобразил. Я-то почитал, мне это понравилось. Абрамович стихи, наверное, пишет, нет? Или ничего, нет? В нашей территории льется кровь. Непонятно из-за чего. С точки зрения логики, вообще не ясно, почему она льется. На Донбассе почему кровь льется? Мне объяснить-то кто-нибудь может? Нет. В конце концов. Ну, на Украине произошел переворот. Майдан. Бесцельный. И меня вообще поражал этот Майдан. Он вообще бесцельный. Показывают этих дур. Абсолютнейших тупых бабенок. Вы же знаете, этих пустышек. Я сколько таких видел? У нас вот такая работала одна. Не знаю, куда делать. Она же нам четко, мне четко, ясно говорила. Я достойна, Игорь, очень большего и глубокого. Мне не надо там мужу, которому бы я должна с утра до вечера стирать. Я говорю, а какой тебе нужен муж тогда, простите меня? Вы поняли мечты-то какие? Мечта, это же глубокая мечта. Проснулся утром, стираться не надо, готовить, кушать не надо. Детей сопливых.
Пик возжелания. Девочки, не хотящие стать замужем, матерью, не хотят, чтобы их любили. Чтоб плакали, хотят, а чтоб любили, нет. Юноши. Тёлки, привет! Сам вот недавно видел. Эй, тёлки, привет! Привет! Как там, Иван, что ли? О, привет, Иван! Тёлки! Это же так радостно, когда к тебе так обращаются. Душа, наверное, поет. Заметил, да? Неважно, как назовет. Парень вроде смазливый. СМИ принадлежит олигархам. Я вот, знаете, я вот когда вот это вот говорю, мне вот правда даже неловко становится. Я всегда теряюсь, я не знаю, что сказать. У меня такое чувство, что я вот нахожусь вот во 2 классе, и мы с вами обсуждаем то, что есть. Я не хочу это делать. Вы сами это знаете. Вы сами можете сесть и передо мной говорить мне: Игорь, да ты что, у нас, вот посмотри, я посмотрел, у нас НТВ-то вот кому принадлежит. Да ты что, вот 5 канал. Да ты что, вот это вот комплекс. А у нас, вы мне сами можете говорить, вы, удивлять меня, вы мне будете говорить: Игорь Иванович, вы представляете, Терешкова имеет отношение к передаче «Давай поженимся». А я буду делать удивленные глаза, смотреть на вас и говорить: да неужели? Вон оно что деется-то. И буду вам поддакивать. А почему Малахов у нас до сих пор на телевидении, на которого все блюют? Он же смотрит его, особенно пенсионеры и так далее. Почему? Какая-то же причина этого есть. Вы мне будете: ду-ду-ду-ду-ду. Какая стыдоба? Вот включил там Муз-ТВ, какая стыдоба там? И все это вместе взятое стоит, вот это экспертное сообщество, и обсуждает с ублюдками с Украины, как нашу родину рвут по-живому, по сердцу. Вытаскивают из нее кишки. Вытащили. А сейчас на них топчатся. Все вот эти яцуники, вот эта вся мразота, включая Володю Зеленского. Ну, человек-то умный, говорит Шахназаров. Ну, умный человек. Зеленский умный человек, оказывается. У нас стал вдруг неожиданно. Но он манипулирует, он там, ну, это же доказательство ума. Человек, если манипулирует, умеет использовать ситуацию в пользу себя, это доказательство ума человека. Не его ублюдочности, двурушничества, подлости. Это доказательство ума, великого его культурного самосознания. Компрадорская буржуазия, СМИ у олигархов. Еще какая причина? Маркс еще был прав. Еще какая причина? Зеленский умный, манипулирует, что-то там, заигрывает с нацистами. Вот оно, оказывается, в чем дело-то. Но у нас-то понятно, почему мы не развиваемся, падаем. У нас же есть страшный совок, мы же все не можем перешагнуть совковую действительность, как сказал Невзоров. Последний совок пока не сдохнет, мы хорошо жить не будем. Нам еще покаяться надо с точки зрения РПЦ. Правда, есть еще одна характеристика, про которую тоже говорят. Да, догадались вы? Но нет, не совершенство демократии, не создание совершенной законодательной базы. Нет, не развитое гражданское общество. Нет, не инновационный климат. Нам-то мешает что развиваться-то? 5 колонна. Радио «Эхо Москвы». Либеральная тусовочка. Гайдаровская политика экономическая, с которой Путин успешно 20 лет сражается. Почему успешно? Потому что он у власти, значит, успешно сражается. А с кем сражаться-то? Феодальная вотчина Фургала взбунтовалась. Где компрадорская буржуазия, да? Уважаемый товарищ Карен Шахназаров, великий создатель фирмы «Курьер», которого можно посмотреть и пофилософствовать часиков, много, минут 10, по поводу того, как молодежи было тяжело и как она ищет свое место в жизни. Вот так, а вы говорите.
Так что всего вам хорошего.